Оперативный штаб в составе представителей ресурсоснабжающих организаций на сегодняшний день уже принял 4 обращения от жителей различных населенных пунктов Ингушетии. Прием и обработка сигналов осуществляется в круглосуточном режиме. Сообщить о той или иной проблеме можно по телефону горячей линии. На 3 мая 2022 года поступило 4 обращения в связи с отключением водоснабжения. Это были отключения в сельском поселении Али-Юрт, Нижние Чулки и в сельском поселении Инарки. Также были обращения по поводу отключения света. В результате аварий были отключения тоже в сельском поселении Али-Юрт, в городе Магаз. Оперативным штабом оперативно были проведены все необходимые работы по наладке оборудования, ликвидации вот этих вот созданных аварийных ситуаций. В настоящее время сотрудники оперативного штаба работают в усиленном режиме. При обращении по номеру телефона оперативного штаба, а также в дежурные службы проводятся все мероприятия по ликвидации возникших непредвиденных обстоятельств. В первый день праздника Ураза-Байрам в Ингушетии зарегистрированы 4 дорожно-транспортных происшествий, в результате которых 1 человек погиб и 3 получили ранения различной степени тяжести. Сотрудники госавтоинспекции призывают жителей, в частности автомобилистов, соблюдать правила дорожного движения и быть бдительными на дороге. В Республике Ингушетия в первые дни праздника зарегистрировано 4 дорожных транспортных происшествия, в результате которых 1 человек погиб, 3 получили ранения различной степени тяжести. В городе Сунжи в результате наезда на пешехода погиб пешеход, к сожалению. В городе Малгобеке в результате столкновения 2 транспортных средств пострадало 2 человека. В сельском поселении Сурхахи был совершен наезд на несовершеннолетнего пешехода, в результате чего он был госпитализирован в ДРКБ города Назрань. По всем фактам будут вынесены соответствующие решения. Госавтоинспекция МВД по Республике Ингушетия призывает каждого гражданина к строгости соблюдения правил дорожного движения, соблюдения скоростного режима, выезда на полосу встречного движения, использования ремней безопасности, перевозка несовершеннолетних. Ни в коем случае не передавайте право управления транспортным средством лицу, не имеющим права управления и несовершеннолетним. Также следите за детским досугом, смотрите, где находится ваш ребенок, и ни в коем случае не допускайте нахождения ребенка без сопровождения взрослых. Помните, что каждая малейшая ошибка, которую вы допускаете, может привести к большой трагедии. Берегите себя и своих близких. В период выходных и праздничных дней Министерством здравоохранения обеспечена бесперебойная работа медицинских организаций для оказания медпомощи в экстренном порядке. Усилены бригады скорой помощи, в том числе для пациентов с коронавирусной инфекцией. За период с 30 апреля по 3 мая всего вызовов скорой помощи по оперативным данным 1612 вызовов. Из них пациентам с новой коронавирусной инфекцией более 50 вызовов. В приемные отделения медицинских организаций поступило 322 обращения, и с ДТП поступило 13 человек, из них 5 человек госпитализированы, остальные отпущены после оказания необходимой помощи домой на амбулаторное долечивание. Также по республике не прекращают своей работы аптечные сети. Организована работа кабинетов неотложной помощи и компьютерной томографии. Во всех медицинских организациях дежурят медики. Адам Мережков, Магомед Дарсигов, Новости 24.